Всем доброго дня, здравствуйте! Эксперты посчитали, что плохая погода в Берлине целых 103 дня в году. Это одна треть года. Что же делают берлинцы для того, чтобы избежать депрессии и быть в форме? Посмотрим сегодня. Поехали! Во-первых, спорт. Вы уже обратили внимание на то, сколько берлинцев выходят на пробежку в парк или в город, независимо от погоды, и в дождь, и в снег? Если вы спросите их, зачем они это делают, то они ответят вам – для физической формы и ментального здоровья. Ведь уже давно доказанный факт, что спорт влияет на ваше самочувствие. Вы можете найти экипировку для спорта, для любой погоды, в любом, даже самом недорогом магазине. Поэтому не отказывайте себе в удовольствии и выходите на улицу. Второе секретное место, куда можно отправиться, если на улице дождливо и пасмурно. Это библиотеки. Не нужно удивляться, потому что здесь, в Германии и в Берлине, люди очень любят библиотеки. В них вы всегда найдете самые последние журналы, международную литературу, книги для детей, очень много нот, музыки, а также компьютеры, где вы можете найти в базах данных все, что вам необходимо, на разных языках мира. Подписку в библиотеке сделать очень легко, особенно если у вас есть Берлин Пас. Ссылку на сайт общественной библиотеки в Берлине вы найдете под этим видео. Идите, наслаждайтесь, знакомьтесь и общайтесь. Третье место, куда можно отправиться в дождливый день за хорошим настроением, это турецкая баня или хамам. Будьте внимательны на сайте. Той бани, которую вы выберете, выберите также день смешанный, женский или мужской. Они бывают разные. Обойдется это удовольствие тоже не очень дорого, несколько часов, около 20 евро. Получите удовольствие, я вам обещаю. Четвертый секрет поднятия настроения в плохую погоду ⁇ это свечи и ароматерапия. Зажигайте свечи, используйте специальные свечи, диффузоры. Немцы очень любят э, использовать... Э, натуральные масла и свечи в плохую погоду осенью и зимой. Самые любимые запахи здесь это апельсин, печеное яблоко и корица. Пятый нестандартный вариант, от которого вы действительно получите удовольствие, это печенье и вкусная еда. Начиная с октября и до самого Рождества немцы собираются вместе и все в Германии пекут специальное печенье, которое называется плецчен. Его можно заменить яблочным пирогом, если оно вам вдруг не понравится, вы не любите корицу. Но обязательно пригласите всех ваших друзей и знакомых, людей, которые вам помогают испечь что-то вместе на выходных и вы увидите хорошее настроение вам гарантированно. Мы желаем вам волшебной осени и чудесного настроения, несмотря ни на что. Если мы вам нравимся, подписывайтесь на этот канал, оставляйте свои комментарии, отправляйте видео друзьям и пометайте, все будет добро!